С птицей корицей получатся классные рисунки на вашем утреннем кофе. Я придумала такое название вот этой ручки, которая рисует корицей. Она работает на 2 батарейках. Внутри специальный отсек, куда засыпается молотая корица. В наборе также есть специальная палочка, которая помогает распределить корицу по отсеку. Я взбила специальную пушистую пенку для кофе и буду создавать рисунок. У птицы есть специальная кнопка, с помощью которой высыпается корица. Получается, с этой птицей художником может быть каждый. Правда, к ней нужно немного приноровиться. Когда линия завершена, не убирайте сразу птицу. Еще долю секунды корица может сыпаться, и это внесет корректировки в ваш рисунок. Птицу можно помыть, только просушить в течение суток. Вот такая забавная штука для утреннего кофе.